Правда ли, что безопасный для микроволновой печи пластик означает, что он не расплавится в микроволновке? Никогда не кладите пластик в микроволновку. Дело вот в чем. БПА, фталаты, пластификаторы добавляются в пластик, но они не связаны с ним химически. Так что если вы положите что-либо в контейнер, в котором есть эти химикаты, а затем поместите его в горячую среду, они выйдут из пластика и попадут в пищу. Если вы поставите бутылочку в микроволновку или в машину, солнце нагреет ее и токсины попадут в воду. Не стоит смешивать эти химические вещества с едой.